Теперь один из видов костра. Будет ли вода таять и заливать костер? Не будет. Вот это свойство снега и настя. Он будет сейчас отодвигаться вот так. Но воду он не дает, потому что снег усаживается очень и очень плотно. Жар вверх на этих кострах, это как по принципу Дакоты. То есть, видите, пламя идет вертикально вверх, никуда его не раздувает, ничего. Поэтому вода закипает очень и очень быстро. Костер в яме. Ветер его не задувает. Горение придет прямое. То есть весь жар направлен вверх. Под котелок. Палки сырые вот эти березовые не прогорят за то время, пока у вас готовится еда. Если даже вдруг со страшной силой что-то начнет прогорать, вы подобных палочек всегда можете нарубить великое множество. Но этого не произойдет. Опаньки. Ай, хорошо. Вот. А сколько? Ни хрена, у меня 0,7. Еще пол-литра, что ли? О, якши